Здравствуйте. Что-то проделано на работе, значит, завершен ремонт в детской комнате, такой небольшой косметический ремонт. Что здесь было сделано? Значит, были предварительно демонтированы старые обои, стены были машинкой специально отшлифованы, пошпаклеваны финишной шпаклевкой и, соответственно, поклеены обои. Прошу обратить внимание, обои поклеены очень красиво, без всяких стыков, то есть стыка практически не видно. Вот. Далее был уложен ламинат. Собственно, установлен плинтус. Старые розетки мы демонтировали, которые располагались на уровне метра, и принесли их, сделали новые розетки на уровне 30 сантиметров, как полагается по современным нормам. Также были установлены дополнительные выключатели. Вот. Это выключатель на ходу, это, соответственно, выключатель, который выключает свет в этой комнате. Вот, собственно, там, где у нас обои заканчиваются и примыкают к оконному откосу, мы, как всегда, устанавливаем вот такие уголки поливинилхлоридные, которые защищают эту обоину от отклеивания, потому что любые обои с любым клеем со временем все равно будет в этом месте отклеиваться, поэтому мы всегда советуем использовать именно такой уголок. Вот. Также мы сделали здесь натяжной потолок и поклеили багеты покрашенные. Прошу обратить внимание, что багеты обязательно нужно красить, если это полистирольные багеты, потому что со временем они начинают желтеть, впитывать в себя всякую грязь, пыль, и, в общем, под воздействием ультрафиолета багеты они выцветают, поэтому обязательно нужно наносить на них краску. Вот, все щели примыкаем. Кстати, да, багеты мы клеили на обои, стараемся так всегда делать, если есть возможность. И потому что стык в таком варианте, он получается самый красивый. Дополнительно мы его проходим еще герметиком акриловым, и получается практически идеальный результат. Что самое интересное, здесь как бы на потолке. Кстати, люстра интересная еще. Снимаю. Вот, да, какая красивая люстра у нас. Стильная. Дверь еще установили вот такую красивую. Кстати говоря, когда вы меняете дверь, лучше немножко переплатить, если это старый фонд, допустим, хрущевки, мы, кстати, находимся в старом фонде, и брать двери с телескопическими наличниками. Тогда в этом случае можно сэкономить на выравнивании стен, потому что телескопический наличник, он повторяет контуры стены, и таким образом, вот, поснимаем здесь, чтобы было видно, да? Таким образом у нас вот эта щель, она как бы минимальная, и очень красиво как бы все это дело смотрится. Что еще? Про потолок. Потолок здесь, соответственно, натяжной, матовый. Вот. Интересная фишечка в последнее мое время используем, это так называемый еврокарниз. Чем он отличается от обычного? Он встраивается прямо в натяжной потолок. То есть, если мы посмотрим вот это вот маленькое полотно от стены до карниза, заходит в карниз, и потом основное полотно, оно, соответственно, идет и загибается, и заходит у нас тоже в этот карниз. Таким образом, это получается монолитная, красивая конструкция, практичная. И вот с этой стороны, вот с этой стороны даже, как бы такая ниша получилась, да, там вешаются шторы, тюль, и очень все красиво смотрится. Но самое интересное, что туда можно встроить подсветку, что мы, собственно, и сделали. Вот, строить туда светодиодную ленту, соответственно, можно иметь ее режимы различные, там, мигать, стробоскоп там может переливаться. В общем, очень красивая тема. А так как здесь будут жить две замечательные девочки, для них это как бы такая подсветочка прям, супер вариант. Можно выключить основной свет, и это все очень красиво смотрится. Не то? Вот. Красный прям. Не. Мне кажется, вот белый прям вообще идеально. Или какой-нибудь фиолетовый. Что касается вот этого карниза, если там в пересчете на материал и работу, да, если делать, допустим, обычный карниз на потолочный, да, стандартную шину, то в пересчете на этот карниз он выходит дороже, буквально там на 1300 рублей, но переплачивая немножко эти 1300 рублей за то помещение, будет прям намного стильнее и интереснее, и смотрится дорого. Так что всем советую устанавливать такие карнизы, очень крутая штука. Всем пока!